Вот она. Да, идут. Отобедали. Слава Богу. Вот они там растянулись. Отобедали на холме. На холме помолились. Вот так. Вот там машина. Спать сразу. Сейчас на двор сходите и спать. Вот. От Неудахин Игорь Тамбова. Очень сильно помог. Больше месяца тут был. Да еще и Святое Евангелие у него в каждый дом. Вот сейчас костер зажгли, пришли. Да, смотри. А сейчас деревенские ребята придут. С ними не балуйтесь. Вот так. Это Вовин драндулет стоит. А там дальше лагерь бывший. Лагерь Стан. Степи на навозной куще. А сейчас там лагерь, это музей-комплекс для бедных лагерей. Вот оно где. Там, он видно издалека, идут люди. Все на этом. Виктор Николаевич так бежит. Здоровый такой. А ребятишки к нему навстречу, он их оббегает и сюда. Вот так это интересно. А кто-то там он на копну залез. Хозяин не видит, он бы подсказал. И еще. Ну какой я съемщик, у меня все трясется. Сегодня у нас 11 июля 2020 года, поселок Потеряевка, Мамонтовского района Алтайского края. Вечером у нас обычно в пятницу костер для детей и взрослых. А сейчас только подъезжали некоторые, поэтому перенесли на субботу. Вон какая туча, закрывает солнце. Это Симаковский пруд. Симаковы были, всех раскулачили. Всех уничтожали большевики, кто хорошо работал, кулак. Кулак. А это не кулаки, это подзаборные. Шушваль. Это вот мы подняли очень высоко плотину эту. Но спуск низко. Придется когда-то заваливать и заново поднимать еще выше. Но надо ли это, мы не знаем. Эта линия идет из Корщины оттуда к нам. А вот дым ушел на поля. И, как смотри, интересно, застил. Застил. Вот так. Так. За драндулет взялись. Что тут как сделать? Два Андрея, конечно, одолеют. Почему она трется? Она в рабочем вот так положении не трется. Какие тут тущи интересные. Ело к закату идет. Это Симаковский пруд или Костровый. Туалет нормально сделан. Дым. А там дети играют. Вон сколько их. А ну-ка посчитайте, сколько ребятишек бегает. Посчитайте. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, по-моему. 9 человек. А? 9. 9. А поднимись, если не лень-то. Просчитай, там еще четверо стоят. Он. Я посчитал. Посмотри. Вот гляди, вот выбежало. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, не 9 только. Прям за этим, да, тогда 11, да. Там малыши за этим затюком скрываются. Они спрятались, да. Вот, сейчас песнопение будут готовить. Фальшенко.
Лиза. Солнце-то как выходит из облаков. Святое Евангелие. Благовестов благозвонница. Так. Через 2 недели это будет, да? Получается так. Ну все сохраните, заснимите на память, кто там будет. Фотографа хорошего позвать. Это Лилию. Она хорошо фотографирует. Ага, облако как отражается. И там идет дым. Смотри, как закрыл околочек, закрывает. Вон он куда идет дым. И как уютно в деревне. Какая благостная тишина. Тут еще многих нету, сегодня подойдут. Давайте. Вот они пришли. Да, взяли. Твоих сказала. Не хватит. В этом году покучнее, да? Ну да. В 19-м прошлый год. Что-то надо, чтобы они запели-то. Кто там? Никого нету, запевал-то. Сейчас Игорь Владимирович придет. Запоем. Это ты о ком говоришь? Игорь Владимирович, Да. это Дубунов. Это правильно ты назвал его. Что он идет? С инструментом или с одеялом? С одеялом. С одеялом. Ну, он думал, комары будут, а комаров нет. Нет, Игоря Александровича ждать надо. Тот всегда с гитарой. У нас дело было со скрипкой, там разные инструменты были, рояля только не было. Дети приезжали, талантливые такие. Вот у нас Ливия, у нее больше 100 наград. И не где-то, а на каких там крупных соревнованиях классика. Картошку вместе. А мы наелись уже. Мы уже наелись картошки. Спаси Христос. Нет, вы не ели. Давай сюда, лови. Я нет. Выпиваю, да, самое полезное. Да. Вот вы ощущаете, что я нет? Так, там маленький. Все получили. Так, сейчас это, поменьше разговаривайте, сейчас я буду петь. А что молчите тогда? Да, конечно, пойте. Завел. Видео не Я пойду туда. Надо направить. Это пение никак не получается. Карданы, наверное, да? Давайте я пою. Так, я считаю, Игорь, Внимание! слова незнакомые. Вот у Татьяны, у ней как раз сборник духовных песен, которые знают. По нему давайте петь. Сядь, иди туда рядом. Перейди к нему. Мы здесь, они там вместе. Давайте петь. Вместе любили, пели, вместе дороги мерили, часто
часто подвой метели, вместе дороги мерили, часто подвой метели. Да. Труд небольшой, но Еще картошку надо делали, положить ему. вместе огнем горели, вместе ночами белыми в синюю даль смотрели. Иди свое место занимай. Вместе ночами И гитара. Вон туда, к Сергею Попову. в синюю даль смотрели. Сейчас перехватывай. Иди, там рядом. Прямо мы Повернуть надо в нужное русло. слезы злые были пред Богом правыми, чисты пред миром были пред Богом правыми, чисты пред миром были. В край дорогой и солнечный, светлой пойдем мы песней, там, где нет слез и горечи, вечно мы будем вместе. Там, где нет слез и горечи, вечно мы будем вместе. Первый куплет давайте. И мы с вами... А, значит, повторить? Да, первый куплет. Вместе мы с вами верили, вместе любили, пели, вместе дороги мерили, часто подвой метели, вместе дороги мерили, часто подвой метели. Солнце к закату идет красиво как. Интересно, отражение через кусты. Воин драндулет. Сильно подняли запруду. На душе у меня и тепло, и светло, потому что я верую в Бога. На душе у меня и тепло, и светло, потому что я верую в Бога. Знаю я, что мне можно и что мне нельзя, знаю, что хорошо и что плохо, знаю, что на земле существую не зря, потому что я верую в Бога. Знаю, что на земле существую не зря, потому что я верую в Бога. Против истины войска ведет сатана, духи зла ополчились жестоко. Ждет меня впереди неземная страна, потому что я верую в Бога. Ждет меня впереди неземная страна, потому что я верую в Бога. Даже если встречаю следы катастроф, исчезает из сердца тревога. Как подумаю я, что есть любящий Бог, то я счастлив, что верую в Бога. Как подумаю я, что есть любящий Бог, то я счастлив, что верую в Бога. Нет от радости слов, побеждаю я зло, мною найдена в небо дорога. На душе у меня и тепло, и светло,
что я верую в Бога. На душе у меня и тепло, и светло, потому что я верую в Бога. Давайте-ка огонь горит, пойте. Вот, Володя драндулет, 4 велосипеда. Там на мотоцикле. 3, 4, 5 машин пригнали. Давайте. Давай, пой, там где садятся. Иди. Огонь любви он всем принес. Гори, огонь, всегда гори. Воспламеняй собой холодные сердца. И новый мир прекрасный озари, в котором радость без конца. Вот путник он устал, он не мог в пути, согрей его и ободри. Скажи, что не покинет его вечный Бог, засветит солнце впереди. Гори, огонь, всегда гори, воспламеняй собой холодные сердца. И новый мир прекрасный озари, в котором радость без конца. А если путник вдруг свернет с того пути, который радости идет, то ты его в груди огонь в любви зажги, чтобы он смог тот путь найти. Гори, огонь, всегда гори, воспламеняй собой холодные сердца. И новый мир прекрасный озари, в котором радость без конца. И если станет очень тяжело тебе, суровый мир гаснит огонь, не унывай, ведь любящий Господь с тобой, Он сохранит светильник твой. Гори, огонь, всегда гори, воспламеняй собой холодные сердца. И новый мир прекрасный озари, в котором радость без конца. Маме скучает. А у кого есть? Я тоже скучаю. Ну ты иди спрашивай скорее, пока не поют. Я денег даю. В Екатеринбург меня машина привезла из города. Я приеду. Как ее одевать? Ты дядя Игоря спроси, я не Ферштейн. Нет. Нет. Иди в телефон.